Шаг. 2. И мультик 2. Что? Так, это еще как? Что такое? У тебя волосы зеленые. Вау, классно. И у тебя значок. Музыка. Наверное, я классно пою. Хазуха, теперь ты не наша группа. Ты что? Ты не видела, что у тебя тоже значок есть? Молоток. Где? Я могу строить, дай дядь. Мы придумали имя, ее зовут Мелисса. Оранж, спасибо тебе за поддержку. Тебе, Мелисса. И конец. Они совсем обалдели. Они еще поплатятся за это. Они нас узнают. Пойдем быстрее родителям скажем, надо спуститься вниз. Здравствуйте, тетя Клео и дядя Леон. Да, здравствуйте. Мамочка, папочка, у меня есть пометка. Я певица. Классно, классно. Ты моя девочка. Супер. Классно. А мне вот надо идти на работу и делать прически. Да, а мне надо делать деньги для того, чтобы мне надели деньги. Настоящие уже. А у тебя что за новость? Я тоже получила значок молоточка. Ох, ой, все такие классные наши девчонки. Молодцы. Пришла новость рассказать о том, что она твоя сестра. Поэтому у нее нет родни. У нее есть и мы, родители. Мы с тобой сестры. Мы с тобой сестры. Мы с тобой сестры. Мы с тобой сестры. Пойдем позовем этих двор. Ки и Ке. И что же вам надо? Ки спрашивает у вас. Получили свои пометки и сразу идете к нам, да? Баба пикара путу, пора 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 пики пау пу, пора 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 пора. Она нас оба сразу убила. Ай, сразу нас. Ай. Бежим, Ки. Нет, ты поплатитесь. Что это? Это ракушечка. Эта ракушка мне говорит, что я должна попросить у мамы, чтобы она купила мне скрипку. Она говорит, что я умею скрипачить. Эй, она ушла. Купим, значит, тебе скрипку. Мама! Да, моя доченька. Пока ты еще не ушла. Купи мне скрипку, пожалуйста. Мне кажется, я на ней умею играть. Ну ладненько, я куплю ее. Хорошо. Итак, теперь это акт 2. Мы сделали ей вот здесь такую вот нотку. И покрасили зеленые волосы, такие вот чуть-чуть видно желтенькие. Хвостик оставили желтеньким, как зеленые глаза ее. Мы назвали ее Мелисса. Это мультик, вторая часть, плюс акт, вторая часть. И вот наши все, кто играли в нее. А сейчас самое главное мы будем делать, короче, как рубрика самоделки. Будем сейчас делать. Для этого нам понадобится красный пластилин. Короче, масса лилек, которая у меня осталась. И она. И еще какое-нибудь украшение. Эта скрипка должна быть с двух сторон у нее быть. Начнем. Открываем весь пластилин. Делаем вот так с размером поняшки. Потом получается вот так вот. И здесь вот мы рисуем такую линию.
и струнки, короче говоря. Получается вот так вот. Я вообще не знаю, как выглядит скрипка. Сейчас сделаем палочку для нее. Получается вот такая вот палочка. Она будет так вот стоять. Рядом с ней, а та будет играть. Мелисса. Или Мелисса. Да. А знаете, чем я делала эти линии? Вот так вот. Да-да. Так получается у нас Мелисса. Ведь я ведь я не плачу я, ведь я ведь я А еще мне сделать красное ожерелье. Сейчас надо делать плащ. Мы сделали такой плащ. Ободок. Вот так вот. Вот так. Будет брать скрипку, она будет так брать и скрипач, короче говоря. Все, всем пока. С вами был канал Камила Лебедева и Мелисса.